الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. في بيوت أذن الله أن نرفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. इन आयात का तर्जुमा है कि ऐसे घरों में जिनके मुतालिक अल्लाह ने इज़्न दिया है कि उन्हें बुलंद किया जाए और उनमें उसके नाम का जिक्र किया जाए. Азур говорит, что перевод этих аятов следующий. В домах, которые Аллах дозволил возвести и в которых поминается имя Его, прославляет Его в них утром и вечером мужи, которых не отвлекает ни торговля, ни купля от поминания Аллаха и выстаивания молитвы и уплаты заката. Они боятся дня, в который перевернутся сердца и взоры, чтобы воздал им Аллах за лучшее из того, что они сделали, и приумножил Он им из милости Своей. И Аллах наделяет кого угодно Ему без счета. Сегодня Всевышний Аллах по Своей милости даровал Ахмадийской мусульманской общине Новой Зеландии совершить церемонию официального открытия мечети. Пусть Всевышний Аллах сделает эту мечеть благословенной для общины во всех аспектах. Община Новой Зеландии небольшая, она состоит из 400 человек, но по милости Всевышнего Аллаха они построили большую и красивую мечеть. Количество мест в этой мечети больше, чем членов общины в настоящее время. Дай Всевышний Аллах, чтобы эта мечеть как можно быстрее стала мала для этой общины. В строительстве этой мечети приняли участие много волонтеров, которые усердно трудились днем и ночью. Мне сообщили, что несколько членов общины, несмотря на то, день это или ночь, работали с большим желанием и энтузиазмом. Таким образом, в соответствии с нашей традицией, члены общины некоторые виды работ выполняли сами, и таким образом были сэкономлены значительные средства. Общие расходы на здание мечети и другие вещи составили около 3,5 миллионов новозеландских долларов. Из них 3,1 миллиона на строительство мечети, а остальные деньги на кухню со столовой и другие вещи. Из-за того, что количество членов общины небольшое, поэтому они не смогли сразу собрать эту сумму, или они не смогли дать ту сумму, которую они обещали, поэтому пришлось взять в долг. Но я надеюсь, что члены общины, если Аллаху будет угодно, смогут быстро вернуть этот долг. Поскольку в этом году исполнилось 25 лет с момента создания Ахмадийской мусульманской общины Новой Зеландии, поэтому у членов общины было большое желание, чтобы к этому событию, несмотря на свою малую численность, сделать подарок Всевышнему Аллаху в виде мечети, то есть построить дом Аллаха и подарить его Аллаху. Так что помните, что вы подарили Всевышнему Аллаху этот подарок с большим желанием. Но этот подарок не должен быть сделан в долг. Вы должны как можно быстрее вернуть этот долг. И вы должны приложить усилия, чтобы преподнести Всевышнему Аллаху ваши чистые пожертвования.
Община взяла этот долг с надеждой на вас и думая о членах вашей общины хорошо, и что они построят эту мечеть на свои пожертвования, даже если они внесут ту сумму пожертвований, которую они обещали, позже, чтобы они смогли обрести благоволение Всевышнего Аллаха. Всевышний Аллах сказал, что тот, кто построит дом Аллаха в этом мире, для того Всевышний Аллах построит дом в раю. А есть ли тот, кто не хочет обрести рай Всевышнего Аллаха? И есть ли тот, кто не хочет иметь дом в раю? Безусловно, ни у одного мусульманина Ахмади не может возникнуть даже мысли о том, чтобы он не стал обретающим благоволение Всевышнего Аллаха, и нет ни одного того, кто не желал бы получить награду Всевышнего Аллаха в виде дома в раю. Достоинством членов Ахмадийской общины по всему миру является то, что они стараются опередить друг друга в финансовых пожертвованиях. Это та закваска, которую обетованный Мессия, мир ему, создал в своих сподвижниках для того, чтобы донести весть ислама до всех уголков мира. Он сказал: «У меня вызывает большое удивление та бескрайняя искренность и любовь, которую я вижу в них». В настоящее время, по прошествии более 100 лет, состояние членов общины осталось таким же. Несмотря на то, в какой стране живут мусульмане Ахмади, во всех них увеличились преданность. В Новой Зеландии 60% членов общины – это переселившиеся с Фиджи, 23% из Пакистана, а остальные – другие народы. И хотя это небольшая община, состоящая из разных народов, но каждый из них старается опередить другого в искренности и преданности. Но помните, что временное проявление искренности и временные пожертвования временем и финансами недостаточны для верующего. Напротив, он должен постоянно следовать по пути добра и богобоязненности. И всегда надо помнить о цели своего создания. И это является признаком истинного мусульманина. И так и должно быть. Всевышний Аллах обратил наше внимание на цель нашего создания, и мы должны постоянно помнить о ней. Напоминая об этом, Хазрат обетованный Мессия, мир ему, изрекает: хотя природа людей различна, и по причине недостаточного понимания и отсутствия смелости они ставят перед собой различные цели, и они остаются на следовании мирским целям и желаниям, но та цель, о которой Всевышний Аллах рассказал в Священном Коране, является следующей: «И не сотворил я джиннов и людей, иначе как для того, чтобы они поклонялись мне». То есть, Он создал людей и джиннов для того, чтобы они узнали Его и поклонялись Ему. Согласно этому аяту, истинной целью жизни человека является поклонение Всевышнему Аллаху, стремление познать Его и принадлежать только Ему. Так что нам следует помнить о том, что находиться под влиянием временного религиозного чувства и энтузиазма
после присоединения к общине Хазрата Обетованного Мессии, мир ему, не является нашей целью. Напротив, нашей целью является постоянное поклонение Всевышнему Аллаху. А обрести высочайший уровень поклонения Всевышнему Аллаху можно тогда, когда мы обрели глубокие знания о Нем. Человек должен знать, что Всевышний Аллах является истинным властителем всех сил и способностей, и Он видит каждое его действие, и не только внешнее, но и то, что содержится в глубине его сердца. И Он знает даже о тех его намерениях, которые он еще не проявил. И когда человек находится в таком состоянии, тогда мы можем сказать, что человек действительно старается стать принадлежащим только Всевышнему Аллаху. То есть, никакое дело не должно быть только ради исполнения мирских желаний. Более того, каждое усилие и каждое доброе дело должно совершаться ради обретения Бога. Значит, мы должны поклоняться Всевышнему Аллаху не только тогда, когда мы нуждаемся в Его помощи, когда мы находимся в каком-то затруднении, и когда не исполняются наши какие-то мирские нужды. Более того, мы должны поклоняться Всевышнему Аллаху не только в период затруднений, но и в то время, когда мы находимся в состоянии благополучия. Не должно быть так, чтобы мирские отношения, мирские проблемы, мирские дела отклонили нас от поклонения Всевышнему Аллаху. Эта мечеть не должна быть просто зданием, и ее размеры и красота не должны напоминать нам только о том, сколько времени мы потратили на строительство этой мечети, сколько денег мы сэкономили, сколько часов потратили на добровольную работу и сколько мы пожертвовали на ее строительство. Строительство мечети в этом мире сделает нас наследниками наград Всевышнего Аллаха, которое будет заключаться в том, что Он построит для нас дом в раю. И этот дом будет построен в том случае, если мы будем выполнять наши обязанности относительно мечети. И это будет благодаря выполнению тех повелений, которые содержатся в аятах, которые я прочитал в начале проповеди. Если мы будем теми, кого не отвлекает ни торговля, ни купля. А от чего не отвлекает? От поминания Аллаха, от выстаивания молитв и уплаты заката. Так что мы, мусульмане Ахмади, должны стать теми истинно верующими, которые обладают этими качествами. В этом месте, где сейчас построена мечеть, был молитвенный дом. Но между мечетью и молитвенным домом есть очевидная разница. В молитвенном доме есть только зал для молитв, в то время как у мечети есть минарет и купол мечети. Само название «мечеть» увеличивает святость здания, в котором совершаются молитвы. Когда я впервые приехал сюда, я сказал вам, чтобы вы построили здесь мечеть. И я имел в виду, что мечеть, имеющая минарет и купол, будет напоминать нам, что мы построили эту мечеть, пожертвовав своим имуществом и временем.
И мы должны выполнять свои обязанности, связанные с мечетью. А во-вторых, минарет и купол мечети привлекает к себе внимание людей. И благодаря этому открываются возможности для проповедования. И люди будут приходить в эту мечеть с намерением найти истинный образ ислама и увидеть, каковы они, мусульмане. В своей жизни я неоднократно видел, что после строительства мечети во много раз больше людей узнает об ахмадийской мусульманской общине. И после этого члены общины больше уделяют внимание выполнению своих обязанностей. А каковы наши обязанности в отношении мечети? Самая первая обязанность заключается в том, чтобы ваш бизнес, торговля и ваши занятия не отвлекали вас от поминания Всевышнего Аллаха. Более того, ваши дела должны напоминать вам о молитвах и поминании Всевышнего Аллаха. Когда вы слышите призыв к молитве «Хайя аля-сала», то есть «О люди, поспешите на молитву», то оставляйте свою торговлю, свой бизнес, свои дела и идите в мечеть. У кого-то может возникнуть вопрос, что в наше время люди живут так далеко от мечети, что невозможно услышать азан, призыв к молитве, особенно когда азан произносится негромким голосом, как это было сделано сегодня. Это был такой тихий голос, что он был с трудом слышен даже в молельном зале. Это может вызвать вопрос. Если так происходит, то что нам делать в этом случае? Ответ на этот вопрос состоит в том, что мы должны напоминать друг другу, что мы построили мечеть, и теперь мы должны выполнять свои обязанности по отношению к поклонению Всевышнему Аллаху. И мы должны не забывать о цели своего создания. А во-вторых, я уже неоднократно говорил, что в наше время у всех есть в кармане мобильный телефон, и его надо использовать наилучшим образом. Установить будильник с напоминанием о молитве в виде азана. И те, кто живут недалеко от мечети, должны собраться в мечети и молиться, а те, кто живут далеко, должны молиться у себя. Когда вы будете заботиться о своих молитвах, то люди будут обращать к вам свое внимание, и у них будут возникать вопросы о том, кто вы. И затем здание мечети станет средством для знакомства с другими людьми. Вы сможете приглашать своих друзей в мечеть, и этим вы будете поминать Всевышнего Аллаха, и, во-вторых, донесете весть истинного ислама до других людей. И затем эти ваши добрые дела станут средством обретения, приближения ко Всевышнему Аллаху. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, тоже произвел это духовное преобразование своих сподвижников. И в приведенных мной аятах говорится о них. Несмотря на то, что некоторые из подвижников имели миллионный бизнес, но их сердца всегда были наполнены поминанием Всевышнего Аллаха. И их внимание всегда было обращено к выстаиванию молитв и совершению финансовых пожертвований. И чтобы произвести такое же преобразование людей, Всевышний Аллах воздвиг истинного слугу святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, то есть обетованного Мессию и Махди, мир ему, чтобы люди вновь установили
прочную связь со Всевышним Аллахом, чтобы они оберегали свои молитвы и чтобы они совершали финансовые пожертвования для очищения своего имущества. Я часто говорю, и история общины свидетельствует об этом, что по милости Всевышнего Аллаха члены общины совершают все больше и больше финансовых пожертвований. Но есть большая необходимость в том, чтобы члены общины больше внимания уделяли выстаиванию молитв. И они должны достичь высокого уровня в поклонении Всевышнему Аллаху. Они должны больше внимания уделять оживлению мечети. Выстаивание молитвы будет истинным выстаиванием молитвы тогда, когда будет выстаиваться коллективная молитва в мечети. Целью строительства мечети является совершение в ней коллективной молитвы. Истинно верующий, находясь в этом мире, больше беспокоится о жизни будущей. И особенно, когда человек становится пожилым, он беспокоится об этом больше. В этом возрасте человек больше молится и рыдает перед Аллахом. И люди пишут мне, чтобы я молился об их добром исходе. Всевышний Аллах говорит, что такое состояние истинно верующих бывает не только в последнюю часть своей жизни, напротив, они обращают свое внимание к поклонению Всевышнему Аллаху для очищения своих сердец и тогда, когда они еще молоды и живут в комфорте. Они поминают Его утром и вечером, и они постоянно беспокоятся о своей будущей жизни. И их сердца страшатся Бога. Таково описание состояния сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И это то, для создания чего прибыл Хазрат обетованный Мессия, мир ему. Он изрекает: «Мое сердце всегда погружено в печаль о том, чтобы Всевышний Аллах даровал нашей общине те милости, которыми Он наделил сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, чтобы в них создалась та правдивость, чистота и повиновение, которыми обладали сподвижники святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Они не должны страшиться никого, кроме Всевышнего Бога, потому что любовь Бога сопровождает богобоязненного человека, и потому что Аллах с богобоязненными. Так что, если вы хотите обрести милости Всевышнего Аллаха, и чтобы ваши дома были причислены к домам, которые Аллах дозволил возвести, то наполняйте свои дома поминанием Всевышнего Аллаха, и ваши сердца должны постоянно ощущать страх пред Всевышним Аллахом. Все мирские страхи, все страхи, связанные с бизнесом, не должны иметь никакого значения по сравнению со страхом пред Всевышним Аллахом. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, неоднократно увещевал членов своей общины, чтобы они создали в себе богобоязненность, чтобы они отдавали преимущество Аллаху перед всем иным. Я своими словами передаю слова обетованного Мессии мир ему, изрекшего, что возможно, что вы получите временную мирскую пользу от следования миру, но в этом в то же время всегда присутствует опасение, что бы ни случилось того-то и того-то. Но если вы будете пребывать в поиске Всевышнего Аллаха и принадлежать Ему, то вы обретете веру, и мир тоже станет вашим слугой.
То есть вы обретете Бога и получите мирское. Как я уже сказал, у некоторых сподвижников святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был миллионный бизнес, но они никогда не забывали о своих поклонениях и никогда не забывали о поминании Аллаха, и они никогда не забывали о страхе пред Аллахом. Так что для нас, претендующих на то, что мы дали обет верности обетованному Мессии, мир ему, и произвели в себе духовное преобразование, эти духовные преобразования принесут пользу только тогда, когда они постоянны и являются истинными духовными преобразованиями, а не теми духовными преобразованиями, о которых говорят только наши уста. Всевышний Аллах говорит: если вы производите истинное духовное преобразование себя, если вы будете следовать по пути богобоязненности, и если будете вовремя совершать молитвы, и они будут совершаться ради обретения благоволения Всевышнему Аллаху, и все ваши другие дела будут ради обретения Его благоволения, то в Его глазах вы станете достойными Его воздаяния, и вы обретете и мирской, и духовный удел. Всевышний Аллах не говорит, чтобы вы не занимались мирскими делами. Более того, Всевышний Аллах говорит, что когда вы занимаетесь своими мирскими делами, то не забывайте поминать Его, и не теряйте своих молитв, и не забывайте о цели своего создания. Обетованный Мессия, мир ему, в одном из своих писаний изрекает, что если вы забываете свои молитвы и погружены в мирское, то между вами и другими мусульманами нет никакой разницы, и нет никакой пользы от вашего баята, обета верности. Так что наша обязанность заключается в том, чтобы мы отличались от других. И если мы считаем себя из числа тех, кто принес обет верности обетованному Мессии мир ему, то необходимо, чтобы мы отличались от других, и этого можно достичь в том случае, когда мы каждое свое слово и каждое свое дело мы приведем в соответствие с угождением Всевышнему Аллаху. И когда в наших сердцах будет страх перед Всевышним Аллахом, и мы будем больше уделять внимание будущей жизни, чем жизни в этом мире. Хазрат, обетованный Мессия, мир ему, подробнее объясняя это, изрекает: «Помните, что совершенными слугами Всевышнего Бога являются только те, о которых Он изрекает, те, которых не отвлекает ни торговля, ни купля от поминания Аллаха». Когда сердце устанавливает истинную связь со Всевышним Аллахом, и в нем появляется сильная любовь к Нему, то оно не отходит от Всевышнего Аллаха. Его положение можно понять, сравнив с положением того человека, у которого болеет ребенок. Куда бы он ни пошел, чем бы он ни был занят, все его мысли и его сердце с ребенком. Точно так же и те люди, которые установили истинную связь со Всевышним Богом и любовь к Нему, в любом положении не забывают Его. Затем, в другом месте, Хазрат, обетованный Мессия мир ему, изрекает: «Вера и мир не могут соединиться, но помните, что мы никогда не говорим, что земледелец должен перестать заниматься земледелием, торговец перестать торговать, работающий на какой-то работе оставить свою работу и имеющий фабрику или завод оставить их и сидеть сложа руки, ничем не занимаясь. Более того, мы говорим, что дело
должно быть таким делом, в котором ни торговля, ни купля не отвлекает их от поминания Аллаха. Должно быть так, чтобы руки работали, а сердце было с любимым другом. Хазур объясняет, то есть руки заняты работой, в то время как сердце обращено ко Всевышнему Аллаху. Далее обетованный Мессия, мир ему, изрекает, кто бы чем бы ни занимался, главным для него должен быть Всевышний Бог. И он должен помнить о его величии и его могуществе, и делать что угодно, но помня о его повелениях, относящихся к тому, что надо делать и чего делать не следует. Хазур поясняет, то есть надо помнить о всех повелениях Всевышнего Аллаха, и те вещи, которые Он сказал делать, а те вещи, о которых Он сказал, что их делать не надо, прекратить делать. Когда мы будем следовать повелениям Аллаха, то у нас будет план действий, в рамках которого человек будет действовать. А слова «делайте что угодно» означает, что у вас не будет никакого другого пути, кроме пути Всевышнего Аллаха, о котором Он сообщил нам. Далее, обетованный Мессия, мир ему, изрекает, «Бойся Аллаха и делай что угодно». Разве ислам дает учение, похожее на хромого человека, сидящего без дела, и вместо того, чтобы помогать другим, он стал бременем для других? Хазур поясняет, ислам не говорит «ничего не делайте и сидите бездельничая целый день». Напротив, он говорит «работайте и поминайте Аллаха». Далее, обетованный Мессия, мир ему, говорит «нет, напротив, быть ленивым является грехом». Скажите, как может такой человек служить Богу и его религии? И как он может обеспечивать свою жену и своих детей, за которых Всевышний Аллах возложил на него ответственность? Так что помните, желанием Бога вовсе не является то, чтобы вы оставили мир. Напротив, Его желанием является то, о чем изречено, что воистину преуспел тот, кто очистил ее, душу свою. Занимайтесь торговлей, занимайтесь земледелием, работайте, открывайте фабрики и заводы. Какое бы дело вы ни выбрали, и чем бы вы ни занимались, удержите свою душу от ослушания Всевышнему Богу. Преуспевают только те, кто сохраняет свои души чистыми. Очистите себя таким образом, чтобы ваши дела не сделали вас пренебрегающими Всевышним Богом. И тогда ваши мирские дела будут причислены к религиозным делам. Хазур поясняет, если ваши намерения добрые, тогда ваши мирские дела, и ваша торговля, и ваш бизнес, и ваша работа, все это станет религиозными делами, если вы обещали следовать и следуйте всем повелениям Всевышнего Аллаха. Обетованный Мессия, мир ему, продолжает, «Человек не создан для мира, мирского. Если сердце человека чистое, и в его сердце постоянно присутствует огонь веры и сильное желание угодить Всевышнему Аллаху, то мир тоже становится для него дозволенным. Дела определяются намерением. Таково должно быть состояние каждого мусульманина Ахмади. И когда вы обещаете, что вы будете отдавать предпочтение вере перед миром, то это означает, что ваше мирское будет подчинено вашей вере. И вы не можете сделать ни одного дела, которое противоречит довольству и желанию Бога. Так что очень счастливыми являются те из нас, кто имеют такие мысли и кто живет согласно этому. Если этого не будет, то нам не принесут никакой пользы слова обетованного Мессии, мир ему, и не будет никакой пользы от строительства мечети. И как вы все знаете, в эти дни проходит ваша Джалса Салана, ежегодное собрание. И эта Джалса тоже не принесет никакой пользы,
если вас не будет того, о чем было сказано выше, потому что Хазрат, обетованный Мессия мир ему, сказал, что эта джалса не похожа на какую-то мирскую ярмарку. Участие в джалсе тоже имеет целью обретение благоволения Всевышнего Аллаха, обретение религиозных знаний и обретение духовной благодати. Так что, как я уже сказал, после строительства этой мечети у вас должны происходить большие духовные изменения, чем было раньше. И вместе с этим для вас будут открываться новые пути для проповедования. Иншаллах. И увидев ваше состояние и ваши практические дела, люди будут обращать свое внимание к исламу. Поэтому старайтесь привести свои дела в соответствии с желанием Всевышнего Бога. В связи с проповедованием я хочу обратить внимание системы общины и организации общины на то, что это является их делом. Они не должны считать достаточным свой традиционный метод проповедования и уповать только на него, и считать достаточным то, что они делают. Напротив, они должны искать все новые и новые пути и возможности для проповедования. Они должны как можно большее количество людей познакомить с исламом. 2 дня назад здесь прошло мероприятие, на котором состоялась презентация перевода священного Корана на язык маори. Репортаж об этом был показан по телевидению на канале, вещающим на этом языке, а также на их радио. И теперь, после открытия мечети, еще большее количество людей узнает об общине. Так что если все то, что устроил для нас Всевышний Аллах, мы будем использовать ради распространения Его религии, то мы станем обретающими благоволение Всевышнего Аллаха. Если сегодня мы, с одной стороны, мы обещаем выполнять свои обязанности в отношении поклонения Ему, то, с другой стороны, мы должны обещать, следуя повелениям Всевышнего Аллаха, устанавливать высокий уровень нравственности, любить друг друга и оказывать друг другу помощь и поддержку. И затем надо познакомить с исламом людей своего района. И надо устранить недопонимание людей об исламе. Ничего, что вас мало, потому что если у вас хорошие намерения и хватает мужества, то даже небольшая группа людей может сделать многое. Пусть Всевышний Аллах дарует всем нам силы для этого. Вы построили очень красивую мечеть. И мусульмане Ахмади по всему миру уже видели эту мечеть по спутниковому каналу МТА. И у всех есть желание и интерес к тому, чтобы узнать подробности, связанные со строительством этой мечети. Сейчас я представлю вашему вниманию некоторые общие данные относительно этой мечети. Общие расходы на мечеть составили 3,1 миллиона новозеландских долларов. И она называется Байтуль-Мукит, так же, как назывался молельный дом. И место, где расположена эта мечеть, является очень хорошим местом, в связи с тем, что вокзал и 2 главных дороги города находятся на расстоянии нескольких минут от нее. Общая площадь участка земли, на котором расположена эта мечеть, составляет 1,75 акра. Он был куплен в 1999 году. На нем есть один зал площадью 256 квадратных метров. В 2002 году был построен зал для женщин площадью 112 квадратных метров. И эти 2 зала используются для молитв. Над залом расположен дом миссионера. Когда я в 2006 году приезжал сюда, я сказал им, чтобы они построили мечеть. И в июле 2012 года, после получения официального разрешения, началось ее строительство, и оно было завершено в августе 2013 года. Мечеть двухэтажная, первый этаж для женщин, второй для мужчин. Общая площадь зала для мужчин 239 квадратных метров. На первом этаже расположены комната с аудио-видеооборудованием, конференц-зал, помещение для совершения омовения. Мечеть выделяется своим минаретом, его высота составляет 18,5 метров, диаметр купола 8 метров. По мнению городского совета, в обоих залах может молиться около 600 человек. Но, по-моему, в обоих залах могут молиться около 750 человек. И в старом здании тоже могут молиться около 300 человек.
Всего, по моему мнению, на коллективную молитву может собраться около 1000 человек. На парковке есть место для 107 машин, а рядом построена кухня и столовая. На их строительство было израсходовано 350 тысяч новозеландских долларов. По милости Всевышнего Аллаха, в соответствии с традицией общины, как я уже упомянул, члены общины совершали финансовые пожертвования на строительство мечети, опережая друг друга. Женщины жертвовали ювелирные украшения. Дети жертвовали свои накопления из карманных денег. Мне сообщили, что дважды возникла ситуация, когда в конце месяца на счету общины не было денег, а община должна была заплатить фирме, которая занималась строительством. И тогда Национальный комитет общины, организация общины и несколько членов общины сразу сделали пожертвования, некоторые из которых были в размере более 100 тысяч новозеландских долларов. И собранных денег хватило, чтобы заплатить строительной фирме-подрядчику. И кроме этого, каждый член общины совершал пожертвования в соответствии со своими возможностями. Таким образом, община проявила большую жертвенность, совершив немалые финансовые пожертвования. Как я сказал, эта община еще небольшая, а расходы были большими. И я молюсь о том, чтобы Всевышний Аллах вложил бесчисленные благословения в жизни и имущество тех людей, которые совершили финансовые пожертвования и добровольно трудились, а также тех, кто пожертвовал своим временем. Пусть Всевышний Аллах увеличит их всех в искренности и преданности, и пусть Всевышний Аллах оставит их потомков всегда тесно связанными с общиной, и они продолжат увеличиваться в вере и убежденности, и чтобы они были выполняющими свои обязанности по отношению к молитвам и по отношению к мечети, посещая ее, и чтобы они стали также наполняющими поминанием Всевышнего Аллаха и свои дома, и чтобы они были наполнены чувством служения людям, и чтобы они обратили внимание к распространению вести истинного ислама. Как я уже сказал, в эти дни проходит ваша джалса, поэтому в эти дни уделите особое внимание молитвам, молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах создал в нас духовное преобразование, и о том, чтобы страх пред Всевышним Аллахом в нас стал больше, чем он был раньше, и чтобы Аллах сделал так, чтобы мы сохранили эти духовные преобразования на всю жизнь, и чтобы мы все, принимающие участие в этой джалсе, получили часть благословений тех молитв обетованного Мессии мир ему, которыми он молился за участников джалсы. Аминь. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر